Привет! Сегодня приехал в Ярославль медведем на велосипеде. Сегодня с ними 300-ку едем, которая у них называется «Простая». А я бы ее назвал межобластная, потому что она идет с Ярославля в Иваново, потом в Кострому и обратно в Ярославль. Того 300. Все время на таких покрышках гоняешь? Да, у меня других нету. Стартовали от Макдака. В общем, первая пачка людей умчала куда-то, уже их не видно. Хотя только 2 километра проехали. Мы сейчас вчетвером едем с ребятами, но я думаю, что я сейчас отстану от всех. Ибо как я еще не проснулся. Еду сегодня на Канандейле. Хотя собирался ехать на Marine Four Corners. Но что-то не решил рисковать, потому что у него есть определенные сейчас технические проблемы. И если бы я на нем поехал, это было бы похоже на игру в рулетку. Можно было бы сойти на любом километре. А я что-то не готов был этот бревет на рулетку поставить. Хьюстон, у нас проблемы. Кажется, я проскочил первую контрольную точку. Что-то у меня отложилось, что она на 29-м километре возле какой-то церкви или храма. Но ни церкви, ни храма, ни населенного пункта не было. А сейчас уже 34-й километр пошел. И так не хочется останавливаться и сверяться с навигацией. Ну, вернее, по навигации-то я нормально еду, сверяться с картой. Потому что я же не развернусь все равно, 5 километров назад не поеду. Но буду надеяться, что просто описание неправильно помню. Может, на 39-м километре. Проехал 75 километров. Так КПшку я и не встретил, все-таки проскочил ее. Заехал в Ивановскую область, сделал первую остановку, сейчас булку заточу и до второго контрольного пункта в Иваново поеду. Не знаю, как там приложение будет работать, с учетом, что я на первом не отметился. Но если что, Страва никогда не лишняя. Доехал до Иваново, вторая контрольная точка. Вообще с трудом запеленговал меня этот трекер возле цирка, который сзади меня. Я тут катался долго, пока приложение наконец-то поняло, что я возле него, и я смог поставить отметку. Я думаю, что ничего страшного, что я первый КП пропустил. Я бы реально, наверное, там замучился пеленговаться. Не знаю. Может, дело во мне, конечно, а не в приложении. Опять булку точу, которую еще все с собой вез с самого начала. И как выйду из города, буду искать уже что-то нормально кушать. Ну, наверное, ближе к 200-му километру. А следующая КПшка 225-й километр, Кострома.
Проехал 150, половину. Пришло время колы и мороженого. Вообще, про маршрут Бревета. Ярославль, Иваново, Кострома и обратно в Ярославль. 300 километров. С набором высоты что-то около 1200 метров, что ли. Так же, как тот, который на прошлой неделе был. Рассчитываю также за 14 часов его проехать. Сорвался с заправки, где сидел, мороженое выбросил, колу кое-как растусовал. А все потому, что увидел парней наших, которые по дороге пролетели. Видать, они где-то в Иваново останавливались кушать, и поэтому я их обогнал. Ну и я сорвался с заправки, думал, их догоню. Ага. Уехали вон в точку, лучше бы сидел дальше, мороженое ел. Вообще коллектив ярославский. Ну, такие пацаны все с юмором. С кем пообщаться успел на финише там и... Ой, на старте. И немножко в пути. Вообще бодрые пацаны, но слишком быстрые. Че, общая сходка, да, парни? Вообще вы быстрые. Я, кстати, не знаю, как я впереди них оказался. Неужели они где-то еду нашли? Я так голоден, я так есть хочу. Я еду уже больше 10 часов, больше 200 километров. И за это время съел только 2 булки, 2 батончика, 1 мороженое и литр колы. Мне прямо адски не хватает еды. И я последние километров 30 смотрю по сторонам, ничего нет. Но как-то я их обогнал, значит, они по-любому знали, куда поесть заехать. На позапрошлом Бревете в Митино приехал, сейчас в Биберево. Опять что-то я вокруг метро катаюсь. Что-то у меня проблемы с навигацией, похоже. Сегодня по прогнозам должен был быть дождь весь день и ветер. Дождя нет, но ветер временами такой лютый. Как от Иванова выехали. Ну, выехал я, один ехал. Блин, временами он так задувал сильно, просто невозможно ехать. Но я еще и голодный, я ужасно голодный. У меня ноги вообще не хотят работать. Нельзя до такого доводить. С другой стороны, мне интересно поэкспериментировать на эту тему. Осенью какую-нибудь 200-очку проехать на минимум еды. Это интересно. Вот сегодня я понял, что на 2 булках я точно ее проеду. Приехал на КП, на закрытую заправку ТНК, которая не работает, и я нифига не поем. Но кроме того, здесь опять не работает приложуха. И я не могу опять отметиться на этом контрольном пункте. Все. Борода. Ну нет так нет. Хорошо, что есть страва, плохо, что нет еды. Заправка Shell меня сегодня четко спасла. Хоть какими-то булками накормила, заодно и парней догнал. Они тоже тут брюхо набивают. Пошел дождь, наконец-то обещанный, но осталось всего 80 километров. Терпимо. Ну
Ну что, если начался дождь, пусть, пожалуйста, кончится ветер. Мне больше нравится такой вариант. Вернулись в Ярославскую область. В принципе, 250 километров почти проехали за 12 часов. Ну, это нормально, нормально. Но жалко, что оставшиеся 50 за 2 часа я не доеду. Хорошо, хоть я поел, у меня силы появились. Но не настолько все равно. Ноги подуставшие малость. А вот этот парень, по-моему, говорил, что он первый раз 300-ку едет. Молодец. Но он за этими гнался, за гонщиками. Наверное, под конец устал уже. Но оно и не мудрило, пацаны там нормально залепляют. Да, помню, вот я все-таки снимал видео в Киргизии про ошибки. И это, я думаю, что дружище повторяет вот одну ошибку, когда не в своем темпе фигачит. Ну, умотали пацаны его, но они, правда, быстро едут. И так, чтобы вот без опыта сидеть у них на колесе, надо много сил иметь. Лучше ездить медленно, как я. Это я для себя отмазки ищу. Почему я медленно езжу? Сегодня все мысли о еде. Сейчас в кафешку пролетел. Там реклама висит. Кухня мира. С рисунками, с подписями. И, значит, кавказская кухня написано. Нарисован шашлык. Ну, что, согласен, да, полностью отражает действительность и наше представление о кавказской кухне. Русская кухня, блины нарисованы. Вопросов нет, окей. Европейская кухня. И что бы вы думали? Лагман. Интересная Европа. Я, похоже, должен снова изучить карту и повторить свои знания о географии. Отметился на последней КПшке. Наконец-то заработала система отметок. Посмотрел, парни здесь были 15 минут назад. Я не поеду их догонять, я их все равно не догоню. У меня вода кончилась. И вот пока я отсюда не уехал, надо мне где-то воду найти. Я что-то не пойму, это что, наших что ли сбили? Вот я сам пришел. Один приехал, второй приехал. Так я ж на воду фиг забил такой. Так ну да, я сам что-то напрягся. Свидетель, что ли? Да нет, у нас выбил через 200 метров упал. На мосту через Томашонку парень упал наш. И выбил плечо. Да. Мы хотим выцепить скорость, чтобы она Его зацепило. Будет приматывать. Хрен знает как. Резинку вот сейчас только что потерял. Запаниковал. Мне нравится сопровождение звуковое. Да. В общем, вон наши парни. Никого ничего не сбила машина, но кто-то упал и плечо выбил. Вызвали скорую. Один человек остался с ним. Мы поехали все дальше. Ровно 20 километров до финиша. Блин, ну до чего обидно и непредсказуемо, да, вот так ехать и упасть. Но мы всегда такое держим в голове, да, такое может произойти. Так, почему-то я опять кого-то догоняю. Опять что-то не в порядке у пацанов. Ты что, закис? Да, чё? У меня даже ни одной шоколадки не осталось. Что-то, говорит, силы кончились. Ладно, десяточку сейчас уже можно доехать. На запасах, на любых, на моральных, на жировых, даже на эмоциональных можно доехать. А если еще вспомнить, что финиш возле Макдональдса, блин, можно просто эту десятку долететь за 20 минут. Ну это ладно, я шучу. Ну как шучу? В принципе не шучу, так и есть. Где-то такой дисбаланс приходит километров за 40, за 30 до финиша. Ты такой уже уставший, чувствуешь, что
Скоро финиш, но еще не так, чтобы совсем скоро. А когда десяточка осталась, уже нормально. По-любому доедется. Я взбодрился, но до меня, наверное, 2 булки дошли, которые я съел на заправке. Потому что без них я вообще грустил. Больше 100 километров я ехал без еды. Ну и предыдущие километры я не так, чтобы объедался. Все, финиш уже даже пахнет Макдональдсом. 305 примерно километров получилось. И 14,5 часов. Все, в общем, очень круто. Мне офигенно понравилось. Маршрут, я про маршрут говорю, он очень сильно, частично совпадал с тем, что я катал 2 года назад, как турист. По тем же местам ехал по 120 километров в день, а сегодня 300 забабахали. И на следующей неделе поедем 400-ку. Там и увидимся. Счастливо. Пойду в МАК с пацанами пока посижу.